Недавно мы с братством православных следопытов во главе с отцом Евгением отправились в поход к подножью горы Масхаака. Такие вылазки на природу мы проводим ежегодно. Это наша традиция. Какое мероприятие будет проходить здесь, в лесу? Сегодня в лесу мы проводим первый скаутский костер. Эта традиция пошла с 1909 года, когда Олег Иванович Пантюхов впервые в Павловском парке в Санкт-Петербурге зажег скаутский костер. И с этого года на протяжении всего времени все скауты, следопыты приходят в лес и зажигают свои первые скаутские костры. Эту традицию соблюдаем и мы. В походе у каждого есть свои обязанности, а дел у нас много. Надо нарубить дров на костер, поставить палатки, приготовить еду. Для того, чтобы мы могли все быстро сделать, мы разделяем поручения. Девочки обычно у нас готовят еду, а мальчишки ходят за дровами и помогают взрослым ставить палатки. Поделись, пожалуйста, с нами своими впечатлениями. Достаточно веселые, потому что мы тут все вместе собрались за такое долгое время. Мы не часто вообще выбираемся в такие походы, но сейчас позволяет погода. И каждый занимается своим делом. Кто-то собирает дрова, кто-то готовит, а кто-то вообще, в принципе, просто играет, следит за детьми. А еще в походе мы проводим соревнования, викторины и поем песни около костра. Горит и кружится планета над нашей родиною дым, а значит, нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходят в ночь отдельный. 10-й наш десантный батальон, 10-й наш десантный батальон. В походе очень здорово. Мы так ждем, когда взрослые соберутся и наконец-то пойдут с нами в горы. Ведь мы же следопыты. А где, как не в горах, искать следы? Специально для детского телевидения «Парус» Герман Ващинин.